Если что, это два самца. Так что мы имеем, на плате питания отсутствует 5 вольт, получается 9 вольт заходит в шумку, но из нее уже не выходит 5 вольт, не формируется. Возможно, виновата сама шумка, возможно, виновата и катушка. Но катушка изменится нормально, это с этой платой, эта плата 5 вольт в свою очередь выходит, и здесь работает в этом плане. 9 вольт, получается, сюда приходит, 5 вольт тоже, а на этой плате 5 вольт отсутствует. Вот в этом сейчас загвоздка проблема. Не знаю, что делать, чем попробовать по YouTube, в принципе, выводов мне немного. Походу выясняют, кто главный в аквариуме, Жень.